Уважаемый Сергей Леонидович, Ассоциация клубов ветеранов спортивного плавания России выражает вам искреннюю благодарность за большой вклад в развитие ветеранского движения в спортивном плавании России, популяризацию и пропаганду плавания в мире, развитие дружбы и взаимопонимания между народами. Президент АКВСП Мастер спорта международного класса, многократный чемпион и рекордсмен мира по плаванию среди ветеранов Дементьев Владимир Васильевич. Ребята, он должен был быть здесь, но и Тягачев, и э, Нарышкин – это люди, которые отвечают за спорт в России. Э, вытащили его в вы знаете, Олимпиада должна быть в Сочи, потому он в комитете Сочинской Олимпиады, и он сейчас занят. Но вот это, это действительно вес золота. Поздравление этих, их, как правильно сказать, это признание того, что действительно у истоков стояли мы с Дементьевым, но он признает мое главенство. Это, это высокая оценка, это высокая оценка. Здорово, Сережа. Сегодня ты успешно преодолел, можно сказать, дистанции длиной 50 лет. Но, учитывая везлишую тебе способности, настойчивость и волю к победе, смеем предположить, что сейчас ты выполнишь поворот как в большой воде и уверенно примешься за второй полтинник. Позади колоссальный объем физических нагрузок, серьезных тем, больших жизненных и профессиональных свершений. Впереди не менее амбициозные планы, добрые дела интересные встречи и захватывающие дух результаты. Желаем, как и прежде, в спорте с легкостью и с удовольствием реализовывать намеченные жизненные планы, продолжать так плодотворный труд на плане украинского и европейского плавания, а главное делать это с удовольствием оставаться всегда примером отдачи, трудоспособности, ответственности и неиссякаемой энергии. Сережа, пусть вера, надежда и любовь будут вечными и верными спутниками на твоем жизненном пути, а реализация твоего потенциала принесет не только заслуженные славы, но и удовлетворение, радость, мир и покой, благополучие тебе и твоей семье. Будь здоров и счастлив! С уважением, коллектив клуба «Мастера плавания на глаз». Сергей на самом деле э не только э преуспел в, в, в спорте, в общественной жизни, в, э, в бизнесе, в работе, в, в всех э, спортивных достижениях и э, других аспектах жизни. На самом деле еще э, есть одна сторона. Э, Сережа является уже наверное, более 7-8 лет членом ротари э, клуба Rotary, Rotary International. Это международный клуб которая существует во всем мире. В области и Ротари. Еще маленькое добавление. Одно из заслуг Ротари – это победа в мире над полимелитом. Знаете эту страшную болезнь? Она побеждена на деньги Ротари. В нашем клубе В нашем клубе сейчас есть три проекта. Мы помогаем двум, двум детским домам. Это люди, семьи, которые взяли по 16 детей, воспитывают их. На нашем проекте это детский роддом в Киеве, где, имея аппараты для новорожденных детей, но не имея специальных ламп, ежедневно, Скажу так, еженедельно погибает один ребенок, потому что из-за этой лампы врачи не могут рассмотреть, жив ребенок или не жив. Наш клуб покупает сейчас всем таких ламп. Это большое дело. И вот этот синий флаг, который вы видите на стене слева, это флаг нашего клуба. Мы гордимся этим. И если у кого-то есть силы, есть желание помогать, я призываю вас. Мы создаем свой действий. Сейчас нас двигатель объединяет Польша, Беларусь и Украина. Но если мы не самостоятельны, мы не представляем какая-то какая сила. Это сила международная, которая выделяет большие деньги на помощь тем же людям, которые страдают Сейчас девиз – это чистая вода. И я благодарен нашим организаторам Олегу Николаевичу Морозу, Юрию Павловичу, Славе Тараканову за этот бассейн, где мы можем плавать в питьевой воде. Ребята, вдумайтесь, мы плаваем в питьевой воде, где по миру люди страдают и имеют такой воды. Мої друзі, а зараз я по-особливому хочу, щоб ви сконцентрували свою увагу. Тому що нам зараз є нагода подивитись, що члени збірної команди Радянського Союзу не тільки вміли показувати свою майстерність на доріжках, але вони ще вміли проводити гарно, прекрасно своє дозвіл батьки. Ребята, действительно, эта песня родилась, потому что ну, нас называли хохлами в сборной. Нас не любили. Потому что мы все выигрывали. Честно. Нас двоих в сборной Советского Союза не любили. Это, это потому что мы ну, все мозги запудривали, выигрывали. Нас, нас унижали. Мы из пепла возродились, и мы такие же самые стали здесь. Нормальные. Потому для вас звучит с экрана, это было 30 лет назад, даже 35. А сейчас живую впервые исполняется песня Садыла Я Нет. Но мы еще даже не репетировали с тобой. Да. Вот выходит Сашенька, он не репетировал. Итак, я пою, он подпевает. Садила я а, пульпаки тю-тю, буки, пульпаки тю-тю, баба я сагоп, я сагоп, баба юки, тю-тюки, серый козел, гей, гоп, тю-тюча. -тю. И напис, напись, еще разочек, будь ласочка, ну будь ласка, правда? <плес> Давайте, напись, напис. Now, напис. Сережа, поле! Уныло, мама, Серёжа! Серёжа, слова! <свят> ну, когда, ну, когда вот эту песенку мы в КВН хотели ставить, <свят> ну, <свят> а, <свят> ну, у нас были свои эти... Э, братья-раздружники, гэбэшники, и говорят, нехорошо, нехорошо. Ви, ви, ви хахої. Українську мову зажимали. Ну, він більше розмовляв українською мовою. Не треба, я зараз вивчив, бо мене заставили коментувати в Пекіні, каже тільки українською. Я так, ще, я, ще, я, я балтивал канав на українській мові розмовляв о, з Пекіну. Он навіть в однокласниках писав о, на українській мові. А йому... Куцапы, наши друзья, любые друзья, говорят, ты перейди на Рину Мову. Он переходит. По просьбе всех еще раз. Тогда, тогда по разводству. А мы спешим куда-то? Да? Ты, ты меня зовешь, когда Ты, четыре. Сады моя, пульпаки, тю, -тю. Бурки, пульпаки, тю-тю. Дорогой Сережа, поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе успехов, удачи, здоровья. Пусть все, что ты хотел, о чем ты еще думаешь, я надеюсь, что у тебя очень большие планы. Все они у тебя сбудутся. Пусть твоя семья поддерживает тебя и радует чтобы вид, в котором ты в котором ты завоевал медали, развивался дальше, и ты принимал в этом непосредственное участие. Удачи, здоровья, счастья тебе. Уважаемый Сережа, от имени Федерации плавания Украины, от имени Федерации плавания Николаевской области, от себя лично, как от твоего друга, я хотел бы поздравить с твоим первым юбилеем, 50-летием. Пожелать всего самого доброго. И, конечно, не каждый из нас может э, принимать участие в праздновании э, 50-летия олимпийского чемпиона. Я хотел бы, чтобы на тебя э, равнялись э, наши ветераны, чтобы на тебя равнялись наши э, пловцы по сборной Украины. Я хотел бы, чтобы ветеранское движение плавания, которое ты возглавляешь, а высоко э, несло э, честь э, флага Украины.